Ребята приехали откачивать кистрел, потому что он набирает воду внутрь. И пока там были хозяева, они его регулярно воду откачивали. А тут он прям очень сильно, даже ватерлинию не видно. И ребята Маринера приехали, привезли вон насос. По-моему, там вода прям в салоне. Да. Потому что он туда не заходил долго. Ага. И один раз масса. Ну и что, там много воды? Ну там вот столько напоило. Я вот замечал, короче, вот эти вот точки. Они прям каждые полчаса пам-пам-пам-пам-пам-пам. Она же стояла долго с ватерлинией притопленной, а тут прям что-то сильно начала набирать. Ага. Распаковка сахара. Это же, по-моему, какой-то... готовимся к переходу все-таки. Я сюда поставлю. И к тому чаю, которым обычно я Дениса кормлю, я купила ему сахар, балую его. Почему высыпать его? В принципе, высыпать это сахар норм. Нет? Неудобно. Они могут порваться очень. Конечно. Вот, поэтому не будем сахар упаковывать в спасательный бидон. Почему там какой-то мусор? Ну это ветром надуло, наверное. Я его промывала вообще. То есть если вдруг нам придется спасаться, у нас с собой будет сахар. Да, это герметичный бидон. Он, короче, используется для... Какие там сейчас комментарии пойдут? Ну нифига себе, они спасательные, короче, вот этот бидон. Да потому что у нас их много. Люди иногда выкидывают на помойку, когда просроченные, а бидон-то норм. И сейчас электризуется и берет, смотри, вообще. Ну что, погнали? Да, Страшно. Ну что ты загородил камеру? Раз, все, оба. Я буду раз. Пониже-то опусти, сейчас просыпешь по всей лодке. Какая на горочке. Нормально, нет? Нет. Давай сначала эти поставим, вот с мукой, совсем. Что еще? Половинку. Я как-то сильно отрезать не буду. Да, это очень. Это у нас здесь 14,5 килограмм сахара. Закрываем. Нет, здесь 15 килограмм. Полпачки. И если вы подумали, что это мука, то вы сделали правильно. Я знаю, а чеснок на столе, а рыба в машине. Положи на землю. Положи, положи. Один вот кинем. Там еще в мешке, да? Да, как раз столько. Как встать, чтобы видно тебя.
Пока мы тут с Филом качаемся, Дэн вон там снимает для вас закат. Сейчас Бимини улетит. Ну ладно. Все, мы вот так перелезали. У тебя не дергает теперь сильно. Привязал на столбике, на соседнюю. Нормально. И это аварийное. Вот в Лейди Мини, наверное, сейчас было бы тепло и комфортно. Акуна Матата, классная лодка. Забирайте, пока я даю. Тель-Авив. Хорошее название. Расскажи что-нибудь. Что? А? Ну что? Класс, да? Да. О, молодец. Вот Это маленькая. Там кто-то в комментариях к последнему стриму страдал, что якобы я не кормлю Дениса, и из еды у нас только чай. А нет, из еды у нас не только чай для Дениса. Вот еще был, ему принадлежал кусочек хлеба старый. Но я по дороге встретила уток и накормлю уток. Вот примерно так же в нашей семье происходит дележка еды и драка за нее, когда это не чай. Кто успел, тот поел. Кто не успел, тот пьет чай. Ой, какой огромный кусок получился. На, воробей. Воробей, на. Дэн сказал переснять обзор лодок. Тот был так себе. Ну, что я могу сказать? Есть, капитан! Пойду переснимать обзор. Лодка здесь давно уже стоит, судя по всему. Там вон на дне будет у вас своя личная ферма с мидиями или с кем-то еще. С прошлого года она как точно стоит, мы ее видели. Это у нас, по-моему, Бавария 37, что ли. Вообще я хочу сказать, что в прошлом году стояло гораздо больше лодок на продажу. То ли их продали в некоторых, потому что появились люди, живут, то ли просто хозяева решили в них жить. Вот прикольный кат пришел буквально неделю назад. Такой бывалый. Чем-то похож на кат Бандит, который мы снимали на Майорке. Так, точно знаем, что продается вот этот вот синий стальной кетчик. Его продает сама хозяйка. Она живет на этой лодке. Насколько я знаю, эта лодка сделала кругосветку одну, то есть яхта подготовлена должна быть. Никита, что можешь сказать вот про эту лодку? Вот продается. Что это за лодка? Расскажи, пожалуйста. Обычная лодка. Ну, не знаю, она какая-то слишком маленькая. Обычная лодка с обычными парусами, с обычным спрей-худом и бимини. Спрей-худ дурацкий какой-то, вообще мне не нравится. Никита говорит, похоже на Бенету. Уже другой брокер ее продает.
На этой лодке живет хозяин. О! А мы тут делаем обзор лодок на продажу. Посмотрим, что это за лодка. Бенетушка. Вот, пожалуйста, можно сделать отдельным видеообзор этой лодки, сходить внутрь и поснимать. Не, мы сейчас в офис идем, это мы так по дороге. Вот, против солнца еще снимаю, блин, не видно, наверное, ничего. Какая длина? Они хорошо с этим справляются. Да не всегда. Какая длина у лодочки? 42. 42. Так, ребята, если вам интересно посмотреть на эту лодку внутри, мы можем сделать обзор. Залайкайте нас и завалите комментарием. Миями. Лодка называется... Красиво называется. Называется красиво. Прям пишите в комментариях. Хотим обзор про эту лодку. Еще, насколько я знаю, продается вот эта вот лодочка от хозяев. Маленькая. 10 по-моему, метров она в длину. Уютная, комфортная. Из особенностей у нее деревянный винт.